Стянул с утечкой по контуру, обогрела. На 12 газе еще. Холодильнику лет 15. Тяни. Такой круглый большой. Такой круглый и большой. Саша, просто воздух уже. Такой же будет хватать. Такой же. Если, чтобы ловить.
горячий. Просто на зиму того хватало, а хули сейчас делать лету, нахуй. Надо побольше. Второй холодильник на этом же адресе. Беко. И щитковое замыкание в компрессоре. Ток 3 ампера. Подожди. Все, холодильник морозит. Все отлично.